заборчик-то нехилый. Только я его все равно сделал. Ваня, он если чего хочет, то добьется по-любому. Вот ты исходил почти весь свет, всего повидал. Чего повидал? Я ж тогда не видел низги. Ах да, забыл. Жаль. А я тебя хотел спросить про средства для роста кактусов. Про это? Смело спрашивай. Не слыхал про такое? Никогда. Привет, очкарик. А? Хе-хе, царевич. Ну ладно, хорош стебаться, я же и обидеться могу. Ну и обижайся. Так я ж больно обидеться могу. О, тогда извини. Допрыгались стрелки хреновы. Будете знать, как на Ивана гнать. Вот до чего жадность-то доводит. Ни бабок, ни хрена в общем не получили, волки позорные. В принципе, немногое изменилось. Как были дубами, так дубами и остались. Дупло как дупло. Чё на него смотреть? Всё, что раньше там было, всё давно ко мне сплыло. Завял цветочек. Быстро вырос, быстро созрел и также быстро завял. Закон джунглей. Что тебе, Ванюша? Ну уж ты-то, леший, о растениях все знаешь. Вот как кактус размером с человека вырастет? Это смотря для каких целей. Да просто так, из любопытства. Нельзя ради забавы в природе порядок нарушать. А то сегодня кактус гигантский, а завтра комары размером с корову. В зоопарк отнесу, всех верблюдов разом накормлю. Всех, конечно, не накормишь, а вообще идейка неплохая. А сяду с ним в переходе и буду за просмотр деньги брать. Нет, корысть плохой помощник. Отнесу его в заповедник, пусть люди любуются на чудо природы. Вот это я еще понимаю. Приятно, когда какая-нибудь тварь растительная глаз радует. Только смотри, не применяй без надобности, а то таких бед натворить можешь. Даю слово. Слышь, на вахте! Пройти дай! Ты же не мутант! А я там у вас и мутирую. Здесь не выходит что-то. Нет уж, мутируй здесь. Ты здесь негде. Найдешь, если захочешь. А как им стать мутантом-то? Ну, перво-наперво надо какой-нибудь мутатор найти. А потом уже и мутировать. Чего найти? Ну, чего тут непонятного? Рога себе отрасти какие-нибудь или выми. Как отрастить-то? А вот это меня оно совершенно не интересует. Понятно. Рога еще куда ни шло. А вот насчет вымени не обещаю. Децельный кактус какой-то.